получается, они знакомы. А Верку-то вентилятор под Салтыкова подложил. Да наверняка. Я навел справки. Вентилятор лет 10 назад подъедался с сутенерством в гостинице «Восток». А Салтыков там служил администратором. Угу. А что за кликуха такая, вентилятор? Он что, пургу метет? Нет. Бывший десантник. Как нажал в кабаке, сорвал со стены вентилятор, но носиться, не кричать. Мы над объектом, приготовиться к прыжку. Любит поддавать наш человек.